Всем привет! Вы на канале Джек, Анфиса и я. И сегодня я расскажу о одежде моей собаки. Как вы видите, на моей собаке представлен вот такой вот красивый костюмчик. Я его купила в Зверье Мое. Он красивого зеленого цвета, чтобы Джек выделялся из повседневной жизни. Также у него есть фиолетовый комбинезончик. Джек, лежать. Молодец. Лежи. Фиолетовый костюмчик. Он здесь с фиолетовыми полосочками, как вы можете видеть. Также Джек его будет одевать в холодные зимние дни. Лежать, Джек, лежать. Все, лежать. Также я вот сейчас ему одену двухслойный, как я его называю, я этот костюм делала своими руками. Джек, лежать. Все, лежи. Стой. Он вот такой вот двухслойный. Я могу одевать Джеку как этой стороной, так и этой. Джек, лежать. Все, лежи. Как этой стороной, так и вот этой. Он очень теплый, потому что у него два слоя, как вы можете сейчас вот видеть. Он на липучке, что очень помогает при застегивании. Это легко и просто. Просто вот так. Вы можете видеть на Джеке фиолетовый костюмчик, который я вам показывала. Он уже застегнут, и вот так вот он на нем сидит. Это тоже фирма Триол. Ой, это я сделала сама, своими руками. Вот здесь вы можете видеть два слоя. Очень хороший зимний костюмчик. Джек его может одевать в холодные зимние дни и просто носить его. Вот такой костюмчик у Джека есть фиолетовый, который я вам показывала. Как я вам говорила, это фирма Триол. Он хорошо будет его носить в зимние дни, потому что он очень теплый, и внутри у него есть специальная прослойка для того, чтобы оно сохраняло тепло. Также можно носить и другой стороной. Вот этой вот. У него на шее вот такая вот прослоечка, ну, как вязаная, а здесь у него белая красивая прослойка. Кажется, что это штаны просто, а оказывается, они сшиты. Всем пока! Подписывайтесь на мой канал и ставьте пальчики вверх.